All right. Vladimir, ready? Хорошо, Владимир готов? Say no. Okay. All right, do we have our contract? Контракт. How about the rest of you? Остальные. Okay? All right, better. Хорошо, лучше. Even this group is maybe might be trainable. You know. Даже эту группу можно натренировать. Okay. So we begin. But Итак, Эмиль? Начинаем. Эмиль. All right, Эмиль. Итак, what's the problem? В чем твоя проблема? Скажем, самая главная проблема это в том, что я боюсь потерять контроль. I'm afraid of losing control. You, what is the first part? I didn't get the first part. The main problem is that I'm afraid of losing control. And going stark, staring, raving, mad, you mean, or what? И хочешь сказать, и совсем совершенно сойдешь с ума? Или что? Вот как бы, да, боюсь. Yes, I'm afraid of that. Well, you know, that's why we have mental hospitals. Именно поэтому у нас есть психиатрические клиники. Discharge one, next. Одного отправить, следующий. I know. Я не хочу психиатрическую клинику. I don't want to psychiatric hospital. No, but on the other hand, it can be very restful. Но с другой стороны, можно очень здорово отдохнуть. I mean, if you could just see it as sort of a Monty Python, you know, kind of a когда ты видишь вот эту комедию такую, thrown in with a little Dali-esque, you know, imagery and с такими образами из Дали. The drugs are great, man. Oh, наркотики хороши. Oh, wow, man. It slipped the juice to me, Bruce. Ah, это здорово, это дает жизни. Why not? I mean, some people just really, that's why they keep going back, you know. А некоторые люди именно поэтому и возвращаются туда. Не, я думал по поводу клиники. Now, I thought about если там hospital, был but более здоровый контингент, if я бы, наверное, healthier people there, well, I yeah. would want to. Yeah, I know. I had some of my. I worked in a mental hospital for 17 years. Да, я 17 лет работал в госпитале психиатрическом. And that's just what some of the people said. Да, вот так и говорили некоторые люди. I wouldn't mind staying here if everybody wasn't so nuts. Я бы не прочь побыть здесь, если бы все не были такими сумасшедшими. Yeah, I'm getting out of here. Yeah. Но я убираюсь отсюда. Yeah. But if you become sufficiently withdrawn, you can hardly hear them. Но если бы ты смог достаточно отстраниться от всего, ты бы едва ли слышал их. It's like seeing everything through the wrong end of a telescope. Ты бы смотрел на все через другой конец телескопа. It looked little, tiny, and far away. И ты видел бы все далеко-далеко и малюсеньким. Even when they try to shout, you can hardly hear them. И ты бы их едва ли слышал. So, sort of peace of mind, you know, и это было бы так спокойно для ума. Well, or numbness of mind, you know. Или для немоты ума. Не люблю галоперидол. Галоперидол не люблю. No, I don't. You don't what? I don't like that. Well, then you can maybe get some electroconvulsive treatment. А может быть тебе электрошоковую терапию бы? Yeah, you know, live better electrically, you know. А знаешь, ты бы лучше, может быть, с электричеством. They have advertisements for this, you know. Знаешь, такая есть реклама. I worked with this one woman. She had so goddamn many electric shock treatments. 281 пациентка прошла 280 процедур с электрошоком. I bet you could hold a light bulb in your hand and it would light up. Я говорил, что она может уже держать лампочку в руке, и лампочка гореть будет. Я называю это. Is she alive? I don't know. I left the place some years ago, but she had been out. Знаю. Я ушел оттуда несколько лет назад. Но да, по-моему, ее выписали. She probably is. Да, okay. Наверное, выписали. Big, hairy. Она наверное, большая, волосатая. Used to take 13 men to put her in seclusion. Знаешь, чтобы ее связать, нужно было 13 мужиков. She was hell on wheels.
Это был просто какой-то ад на колесиках. So maybe you can go in there and get violent. А может быть, ты можешь пойти туда и стать совершенно отвязанным? They could practice chemical warfare on you. И тогда они смогут химическое оружие на тебе испытывать. They put a funnel in one ear and just pour liquid whatever in till you pee purple. We have to give our translator a little time to recover here. Переводчику дадим время, он придет. Они ставят тебе воронку в одно ухо, будут вливать там что-то жидкое, пока ты не начнешь красным писать. What are you giving me? XK-13 is the code name for it. It doesn't have a name. Что вы там такое мне дали? XK-14. Вот так это называется, кодовое имя у этого такое. The new experimental drug that... Это новое экспериментальное лекарство. We want to use it for defoliating the jungles, but... Meanwhile, we're going to defoliate you. Который мы используем для того, чтобы лишить листвы, деревья, джунгли. А сейчас пока мы попробуем дефолиацию на себе провести. With that stuff, you can pee in an orange corkscrew. Fuck me, look at that. И ты будешь писать, как оранжевая отвертка. I tell you, boy. Better living through chemistry. Вот такая жизнь благодаря химикатам. Yeah. So it could be just a real vacation, you know. Знаешь, это будет настоящий отпуск. Yeah. From life. Знаешь, такая жизнь. Sanity is so dull. А когда ты в здравом уме, это так скучно. And it's been vastly overrated. И слишком много нормально. Whereas crazy, man, like, wow. Знаешь, а вот быть таким сумасшедшим, как... There goes another. А вот так. Не, ну всегда не надо. Not always. It's not good always. Well, no, sometimes. Нет, иногда. Blue Monday. Or... В какой-нибудь грустный понедельник. Blue decade. Yeah. Или в какое-нибудь грустное yeah. десятилетие. Yeah. Не, ну, десятилетие это много. Well, a decade is too long. Well, all right, baby. How many years would you like to be depressed? А, ну хорошо, сколько лет ты хочешь находиться в депрессии? Я там уже Those был. Antidepressants I, are really good, too. I have already been there. I used to be depressed, but now I can't close my eyes. Знаешь как, ты вот такой, они говорят, обычно я в депрессии, а сейчас я не могу закрыть глаза. Since they gave me those orange antidepressants. Потому что мне дали этот оранжевый антидепрессант. I don't even know how to spell depression. Я даже не знаю, как написать это слово, депрессия. Глоба. There goes another. Well, he used to be violent, and then we gave him XK-13, and now. Он раньше был очень буйным, а потом мы ему дали XK-14. All his hair leaves fell out, you know. И все defoliated him, so. Волосы как листья опали, и он оказался дефолированным. All he does is sit around. И теперь он сидит вот так. And ask people, you want to see me pee in an orange corkscrew? И спрашивают людей, хочешь посмотреть, как я писаю, как отвертка оранжевая? What? What? Yeah, they do things like this. Да, так делают иногда. Иногда. See who can have the craziest symptomatology. Да, они соревнуются в том, у кого более сумасшедшая симптоматика. And I'd say it's just you know, support your local schizophrenic and only count, you know, cost copecks per day. Знаешь, я тебе вот что скажу, ты лучше поддержи общество местных шизофреников. Это стоит всего несколько копеек в день. Yeah. For a couple of little tiny copecks you can have a meal. Всего несколько маленьких копеечек ты можешь. Yeah.
Yeah, just hang your head like that. Да, вот так просто свесь голову. Life is meaningless unless I can pee yellow or orange in a cup. Жизнь не имеет никакого смысла, если я не сумею писать отверткой оранжевого цвета. No, to the left. Нет, налево вращается. Отвертка налево закручена. No, I saw you pee into a left-oriented corkscrew. Да. Нужно так писать, чтобы движение было влево, в левую сторону. The other patients would say, go ahead, show. А другие пациенты будут говорить, давай, покажи Ивану, как ты писаешь. Да, да, они будут подходить к тебе. I can't piss now. I just pissed for Сергея. А знаешь, я сейчас не могу пописать, я только что для Сергея уже писал. Людмила wants to watch me the next time I do. А следующий на очереди Людмила посмотреть. Да, ты будешь маленькие шоу устраивать. Некоторые такие маленькие шоу в туалете. Да, или в писсуаре. How do you make it go orange? А как ты делаешь это оранжевым? Gotta have those antidepressants. Да, принимайте эти оранжевые антидепрессанты. Yeah. Life when they're crazy, Mom, I tell you, it can be fun. Ну знаешь, а если бы не было сумасшедших, для меня жизнь была бы лишена веселья. Yeah. Да. That's why they usually have fences around, because people just are fighting to get in there. Это знаешь почему? Обычно заборы строят вокруг психиатрических клиник, потому что люди бьются за то, чтобы попасть туда. Yeah. I worked in those places. I thought, God damn it, I'm going to cure these damn nuts faster than they can become nutty, you know. Знаешь, я когда работал там, я думал, что я буду убивать их быстрее, чем они совсем сойдут с ума. Oh, I'd cure another one. Bang, out they'd go. Вот так я буду делать. Shit, after 17 years, I finally realized. Через 17 лет я наконец осознал. That there's a factory somewhere making crazies faster than I could cure them. Знаешь, что есть где-то такая фабрика, которая производит сумасшедших быстрее, чем я могу вылечивать их. So I thought, fuck. Так что, такие дела. But I just I was working with a big group of women in one of the outbuildings. They all had individual ground privilege cards, blah blah blah. Я как-то работал с группой женщин, у которых была там своя площадка, всякие привилегии и так далее. And they said, "Well, Frank, if why do you work with us?" Они меня спросили, Фрэнк, почему ты работаешь с нами? I said, "Well, I once tried honest work." Я говорю, знаете, когда-то я пробовал работать честно. And it almost killed me. И почти это меня почти убило. So I thought, "Well, I worked on a road gang, for God's sakes." Я работал на дороге. In 45 degree Celsius temperature, putting a road through a cemetery. И мы прокладывали дорогу через кладбище при 45 градусах жары. I thought, well, if I die, they won't have four to carry me. They won't have to carry me far. Я говорил себе, когда я умру, им не надо будет далеко нести меня, потому что мы были на кладбище. I was 17 and I got frightened. Мне тогда было 17 лет, и я испугался. I have to find a line of work that they called work, but it's not really work. И тогда я нашел такую работу, которую они называли работой, но которая на самом деле работой не была. So I found the field of psychotherapy. Я таким образом открыл для себя поле психотерапии. It's a hell of a lot easier than working on a road gang. Это гораздо легче, чем работать на дороге. On a road gang, you have to accomplish something. Когда ты работаешь, прокладываешь дороги, ты должен чего-то достичь. And it has to go somewhere. И они тебе говорят, что нужно двигаться куда-то. And it has to be useful. И требуют от тебя, чтобы ты был полезным. Not with working with nuts. Но дела обстоят иначе, когда работаешь с сумасшедшими. Сильными. Понимаешь? Да. Yeah. And so I explained this to them. Я это им объяснил. I said, you know, if I didn't have you to, you know, sit around and talk with. Я сказал, знаете, если бы не было вас, которые сидят тут вокруг меня, с кем I would have to find a real job. Мне пришлось бы найти настоящую работу. It just frightens me, just the prospect. Но меня эта перспектива пугает.
And I say, this way, if I'm talking to all you hopeless cases, why, people think Frank is so brave. И когда я говорю о всех ваших безнадежных случаях, люди говорят, Фрэнк такой отважный. I'm not brave, I'm just lazy. Я говорю, да я не храбрый, я просто ленивый. John Wayne said, знаешь, как Джон Уэйн сказал? A man has to recognize his limitations. Человеку следует осознать свои ограничения. I recognize my laziness. Я признаю свою лень. Well, my problem is I'm afraid I'm going to go psychotic and out of control and land in a mental hospital. I say, hey, welcome to the club. И как, знаешь, я пытался настоящей работой заниматься, но потом подумал, что я могу сойти с ума. И когда мне говорят, что могу сойти с ума и попасть в психиатрический госпиталь, я говорю, присоединяйся. Yeah. Есть только вместе с вами. Well, I'm with you. It's okay. What's that? If with you, it's okay. Well, I'm going to be leaving on Monday, so you better get psychotic quickly. Нет, нет, я в понедельник уеду. Какого-нибудь психотика найди быстрее. How soon can you, you know? How soon do you think you could? Как ты думаешь, как скоро ты можешь найти вот такого? But see, right there, the way you're doing it, it's taking too long already. Oh, слушай, это слишком долго. Размышляет. Did you ever go nuts before? Ты когда-нибудь раньше с ума сходил? Ever land in a psychiatric ward? Когда-нибудь ты уже оказывался в психиатрическом? Of a general hospital or a mental hospital? Или в обычной больнице, или в каком-то еще. Or when you were a teenager, did your parents think? Когда ты был тинейджером, когда ты был just crazy. Подростком, твои родители не говорили, этот парень просто сумасшедший. Абсолютно. Oh, you mean they were too crazy to notice you, or what? Они что, были слишком сумасшедшие, чтобы замечать тебя? Sometimes that happens. Да, иногда так и происходит. You got a crazy kid who is not defined as crazy by his parents. А иногда бывает сумасшедший ребенок, который не определяется как сумасшедший родителями. Because they're so goddamn crazy, he looks normal by comparison. Потому что они такие безумные, что он выглядит нормальным по сравнению. If you know what I mean. Если ты понимаешь, о чем я говорю. We live in a relative universe, Einstein said. Знаешь, Эйнштейн сказал, мы живем в относительной вселенной. What would you say, you're relatively sane or relatively crazy? А как бы ты сказал, ты относительно разумный или относительно сумасшедший? Ближе к разумному. Well, closer to sane. Closer to... Well... Maybe you could work in a nut bin and stuff, you know, an Acorn Academy, I call them. Может быть, тебе следовало бы поработать немножко. Я называю это академией. Would you like that? Вот тебе это понравилось бы? В смысле поработать над чем? Work on. Yeah, you could, are you a therapist? Ты терапевт? Hey, you can apply for a job in a nut bin. Тебе необходимо попроситься на работу в психиатрическую клинику, в сумасшедший дом. No, not psychiatric clinic, a nut bin. Нет, не в психиатрии. Bin of nuts, you know what I said. Yeah. Не в психиатрическую клинику, а в психушку. An Acorn Academy, that's what I call it. Знаешь, как я это называю? Это академия сумасшедших. Yeah. What do you think of that? Как ты думаешь? That way, you know, the patients who don't want to take their drugs, you know. Знаешь, там, когда пациенты не хотят принимать лекарства. Exactly. That's okay. Give it to me. Там говорят, хорошо, хорошо, не ешь, дай это мне. Yeah. Да. What? Что? Yeah, thank you. Well, I'm kind of. In between something. In between. Ah, завис. I'm in between going out of control and falling asleep. Я где-то завис между тем, чтобы потерять контроль и уснуть. What? Да? It doesn't sound very. Have you ever been violent? Ты когда-нибудь был буйным? Jesus, but the answer is no. Да, ответ нет. God, do you ever have an orgasm? У тебя оргазм когда-нибудь был? Well, yeah, see how quickly you answer that. Ага, быстро ответил, да? Yes. All right. Everybody, well. А был ли ты буйным?
Now, if somebody said, did you ever be violent? I said, yes. Did you ever have an orgasm? Well, представьте такого человека, которому вы спрашиваете, был когда-нибудь буйным? Он говорит, да. Был оргазм. Not sure. Нет, я не вполне уверен. Не знаю, может ли это считаться. Maybe you tried to fuck your fist, but it didn't work or something. Может быть, ты пытался трахнуть собственный кулак и не сработало. Well, I almost got violent when I didn't come. Я почти стал буйным, когда не мог кончить. That doesn't count, does it? Да, но это не важно, это не разговор. So I don't know if you could become psychotic before Monday. Я не знаю, сможешь ли ты найти психотика до понедельника. Did you ever do any drugs? Ты когда-нибудь наркотики употреблял? Нет. No. Нет. You look like you have. I mean, just looking at. А выглядишь так, как будто. You look like some aging hippie, dippy, yippie. Ты похож на какого-то такого хиппи или яппи, не знаю на кого. You ever sniff or snort something, you know? Ты когда-нибудь нюхал там или вдыхал что-нибудь, нет? Алкоголь употреблял. Алкоголь. Mainline, well, You shoved alcohol up your nose. That'll smart. Yeah. Wow. Damn. Это очень забавно. Yeah, well, that's a real alcoholic. They'll take it through any bodily orifice. You know. Orifice is opening. Да, это знаете, есть такие алкоголики, которые открывают носом бутылки. When I worked with alcoholics, drunks, you know the difference between drunks and alcoholics? Ты знаешь разницу между пьяницей и алкоголиком? Ну, представь. Well, I can imagine what it is. Like what? Это какая разница? Алкоголик это тот, кто пьет меньше своего врача. An alcoholic is the one who drinks less than his doctor. No. It's the difference between a drunk and an alcoholic. Разница между пьяницей и алкоголиком. And the alcoholics told me this. И мне алкоголик рассказал об этом. Is the alcoholics have to go to all those goddamn meetings? Это то, что алкоголики вынуждены ходить на все эти проклятые встречи. Whereas a plain old drunk. Когда обычный пьяница. He doesn't have to go to this goddamn meeting. Не обязан ходить на эти встречи. Какие встречи? What meetings? That's meetings for people who used to be drunks, but now they're alcoholics. Это встречи для людей, которые раньше были пьяницами, а теперь алкоголики. Well, 12-step program. Did you ever hear about a 12-step program? Ты когда-нибудь слышал о 12-шаговой программе? For the alcoholics. Для алкоголиков. You know, did you ever work with any alcoholics? А ты когда-нибудь работал с алкоголиками? No, when they were drunk, that was my next question. А, конечно, как. Когда они пьяны, они ведут себя вот так. Fuck, I just cleaned his pants and now. Я говорю, черт побери, я только что почистил штаны. They piss, they shit, they vomit all the time. Они все, они гадят, они писаются, они их рвет. The police don't want them in their patrol cars. А полиция даже их не берет в свои патрульные машины. They don't want them in the jails. И они не хотят, чтобы они попадали в тюрьму. They bring them to the hospitals and the doctors say, get them. Когда их приводят в госпиталь, врачи говорят, уберите эту гадость отсюда. So they have a detoxification center. Так что у них есть такой центр, где они проводят отпуск. They, they hire people there who I think they have difficulty in smelling. Знаешь, они нанимают там людей, по-моему, у них какие-то проблемы с тем, чтобы запахи ощущали. So when the drunks piss, shit, and vomit all over the place. Значит, когда этих алкоголиков рвет, когда они гадят и писают, они этого не чувствуют. You say, God, how do you stand it working in a place that smells like this? Мы говорим, как ты можешь работать в этом месте, которое так воняет? Staff members say, smell? What smell? А сотрудники говорят, запах где? That's what got them hired. Вот почему их нанимают. They can stand all that bodily effluvia. Они могут все это выдерживать. Would you like to become an alcoholic or a drunk by Monday? А ты хотел бы стать алкоголиком или пьяницей в понедельник? End up in a detoxification center, vomiting up your socks.
и закончить свою жизнь в центре детоксикации, и тебя бы рвало собственными носками. No. No, I don't want to go be in a mental hospital because there's too many crazy people there. Нет, ты говоришь, я не хочу оказаться в психиатрическом госпитале, потому что там слишком много сумасшедших. No, I don't want to be a drunk because the detoxification center stinks. Я не хочу быть пьяницей, потому что центр по детоксикации воняет. Well, how are you going to go out of control? Where are you going to go out of control? И как ты собираешься потерять контроль? I mean, I want to know what's the plan. Потерять контроль. Я хочу сказать, какой план? Ну, я даже в компании всегда могу расслабиться нормально. Well, even in a good company, I cannot relax totally and get out of control, really. That's the trouble. If you hang around good company, then you somehow behave yourself. Но ты прилично ведешь себя. Do you usually behave yourself? Ты обычно прилично ведешь себя. Очень. Very. Look, you get yourself a couple of liters, make it four. 4 liters of vodka. Okay? Знаешь, что тебе надо сделать? Взять 4 литра водки. Head for the nearest bridge. И подойти к ближайшему мосту. I mean, under the bridge. Я хочу сказать, залезть под мост. Yeah? That's done. Just start chugging it down. И просто начни глотать это. Noisily. С шумом. And then listen, you'll draw a crowd. И если ты не привлечешь целую толпу... Hey, buddy. Can I... Hey, ребята. Just one little sip, please. Подходи, как насчет глоточка. I haven't had a drink. Я уже не пью, не знаю сколько. They stink. Какие они вонючие. You think, well, the alcohol will kill the germs. Ты думаешь, ага, ну ничего, алкоголь микробов. Yeah, I don't know about some of what things they have. Ну, я не знаю, на самом деле, отношение некоторых микробов, которые у них есть. And what they got may ferment the alcohol even further, you know. То, что у них водится, может ферментизировать алкоголь еще больше. Already? Что, уже время? I love working with depressed possible patients. Я очень люблю работать с депрессивными. You can really have fun working with the depressed. Да, мне очень нравится поразвлекаться, когда я работаю с депрессивными. I'd like to go out of control. Я хотел бы от контроля избавиться. So, Emil, did you have any reactions to me in this? Ну, Эмиль, ты реагировал как-нибудь на меня, когда мы работали? Да. Yes. Oh, yeah? Name three. Назови три. Значит, первое, то, что основное, это, пожалуй, недоумение. Well, first, подвешенное такое состояние. Которое, kind of being perplexed. С одной стороны, ты понимаешь, что тебя... On the one hand, you understand... Ругают, как бы вроде ругают. А с другой стороны, как бы тебя всецелостно поддерживают твою самооценку. Scolded. And on the other hand, your self-esteem is supported in a way. Да. Why not? Почему нет? Sure. Да, конечно. How was your self-esteem or mine? Моя самооценка или моя самооценка? Yours? Oh, my apologies. Извини, пожалуйста, я не собирался делать. Yeah, well, okay, what else? Хорошо, что еще? Какой-то момент... At a certain moment... Было раздражение. I felt irritation. Что, в общем-то, в психушку я попасть не хочу. Well, I wouldn't want to get to a mental hospital in any case. А вот расслабляться? But to learn how to relax. В компании. Especially at a party or something like that. Well, the next party you're at, okay? Да, на следующей вечеринке. You take some antidepressants and, you know, выпей какой-нибудь антидепрессант и настоящей водки. And you tell
you know, some of the women and men there, you say, want to see something I've learned? И скажи мужчинам и женщинам, которые там присутствуют на этой вечеринке, хотите посмотреть, чему я научился? Sure. What? Скажет, конечно, чему? No. Come on in the toilet and I'll show you. Пошли в туалет, покажу. Опа! Toilet demonstrations, you know. Да, демонстрация в туалете. It's an idea, you know. Это просто идея. Можно не обязательно выполнять. So I don't have to do. You don't have to do what? Делать что? Выполнять что? Таблетку и запить водку. Well, I mean, to take antidepressants and drink vodka. Well, not necessarily, but I mean, don't get violent with your dick when you're pissing. Но я хочу тебе сказать, не надо уже приходить в совершенное безумство со своим членом, когда ты будешь писать. In a crowded toilet with 40 guests, that's, I guess, would be. В туалете, в котором столпятся гости вечеринки. Hey. Or they could get violent with you, if you know. В противном случае им придется совершить насилие над тобой. Okay, let's talk to them. Да, давай поговори с ними. See how they've gotten violent. Давай посмотрим, как они это поняли. Как они умеют быть буйными, смотрите. Questions, observations, reactions. А вопросы, наблюдения, реакции. But, Екатерина, what? I just imagined the consequence. Yes. Well, got drunk a little bit, but then went to the toilet and laughed so loudly. Yeah. Его потом спрашивают, что такое, или почему ты смеялся. So people would ask afterwards, why were you laughing? It's because of Frank Farrelly. I always remember him when I go to toilet. Toilet. Yeah. When I go to public toilets, I always think of good old Frank. Всякий раз, когда я иду в общественный туалет, я вспоминаю старину Фрэнка. You know, it's like a provocative anchor. Yeah. Well, only get anchored at urinals, yeah. Да, да. Вот это когда мочеиспускание происходит. А с другой стороны, может быть, где-нибудь далеко в Америке Фрэнк тоже вспомнит. Or maybe far away in the United States. Yeah. You might remember Emil and think, how is he with his screwdriver? Yeah. Yeah. Might check out, you know, when I'm in public toilets, you know, kind of look down the row, see if anybody's peeing in an orange, you know, corkscrew kind of way. Do you know Emil? В общественном туалете. Я, может, иногда как кину взгляд по рядам и увижу, что кто-то писает по спирали и оранжевого цвета. Я спрошу, эй, ты знаешь Эмиля? Yeah.